Завтрак, который ты точно полюбишь. Блинчики с помидорами, зеленым луком и сыром. Это безумно вкусно. Давайте готовить. Соединяем яйца, молоко, соль, перемешиваем. Просеиваем муку с разрыхлителем. Добавляем помидоры, зеленый лук. Должна получиться примерно такая консистенция. Далее обжариваем на раскаленной сковороде, смазанной растительным маслом. Сначала с одной стороны, потом переворачиваем на другую сторону. На одну половинку выкладываем сыр, накрываем второй половинкой и обжариваем с двух сторон. Наливаем чай, кофе и наслаждаемся просто безумно вкусным завтраком. Всем приятного аппетита и хорошего дня вам!